Россия открыла огонь на границе с НАТО, ядерные силы приведены в полную боевую готовность. Тревожное заявление ближайшего помощника Путина. Десятки миллионов дронов из Европы ударят прямо по РФ. Внезапное заявление Зеленский назвал главную цель. Массовый бунт в Беларуси, люди пошли против решения властей и говорят «стоп унижению». Что происходит? Россиянам закрывают выезд за границу, граждан не выпустят без специального разрешения, в Кремле готовят новую масштабную мобилизацию и не только. Это и многое другое к утру 16 июля. Четверг на дворе, до выходных рукой подать, но новости ждать не любят. В эфире «Нехта», с вами Степан Путила. А вот и первые тревожные ласточки. Из Кремля снова полезла ядерная риторика. Помощник Путина Николай Патрушев объявил, что морские стратегические ядерные силы России, те самые атомные подлодки с ракетами, приведены в полную боевую готовность. Звучит грозно, хотя если приглядеться, подлодки на боевом дежурстве стоят всегда, это их обычное состояние. А слова прозвучали в плановом интервью про флот, а не как экстренный приказ. Но осадочек показательный, чем хуже у Москвы дела, тем чаще она поигрывает ядерной дубиной, чтобы припугнуть. Тот же Песков на днях снова пригрозил применить ядерное оружие при угрозе существованию. А параллельно вот что. Россия без предупреждения открыла огонь у границы НАТО. Впервые боевые стрельбы прямо на Чудском озере в паре километров от Эстонии. Полили по движущейся мишени на воде, отрабатывали, похоже, как сбивать морские дроны, а над Нарвой в тот же день подняли разведывательный аэростат. В Эстонии это назвали прямой провокацией. Москва прощупывает, как быстро среагирует НАТО. Хотя и тут не без позора. У российских пограничников кончилось топливо. У нас есть информация, что российские пограничники также столкнулись с нехваткой топлива. Траву вокруг пограничных столбов они уже косят косами. Нашла коса на камень. А Москва тем временем сыплет такими заявлениями, после которых порой и войны-то начинаются. Послов западных стран вызывают на ковер чуть ли не каждый день. Германию и Францию Кремль напрямую обвинил в пособничестве терроризму за помощь Украине. Брюссель в нападках, хотя это ЕС поймал российскую ФСБ на кибератаках по министерствам и ответил новыми санкциями, под которые угодили даже ВК и мессенджер Макс. Хотели бы вновь акцентировать неприемлемость для нашей страны размещения на Украине каких-либо военных контингентов из стран так называемой коалиции желающих. Это будет, повторю еще раз, де-факто означать иностранную интервенцию и рост угроз безопасности России. Такие подразделения будут рассматриваться нами как законные военные цели. Досталось и Молдове за упавший дрон со взрывчаткой, и Балтии, которую обвинили ни много ни мало в подготовке депортации русских, и даже вроде бы дружественной Сербии тоже перепало. Тон все жестче, список врагов все длиннее, Москва будто сама накручивает себя перед чем-то большим. В России тем временем все сильнее пахнет новой мобилизацией, хоть Кремль и божится, что никаких таких планов нет. По всей стране идет так называемая бусификация. Мужчин без разбора хватают прямо на улицах, в барах, на рынках и силой суют контракт. В Бурятии бизнесу ввели квоты, сколько людей сдать. На автомате подписать предложили даже 69-летней пенсионерке. В Ростове ОМОН под видом рейда скрутил в клубе 35 человек. В Пензе людей заталкивают в автобусы целыми облавами. Сегодня все проходит. Кого-то крепят, кто-то красные береты. Электронную повестку теперь и получать не надо. Она вручается сама, а следом автоматом летят запреты на выезд, права, сделки. Своих настолько не хватает, что уже заманивают наемников со всего света. Из Азии, Африки, Латинской Америки, чаще обманом. А главное, сразу 3 независимых издания в один голос твердят. Настоящую большую волну готовят на октябрь. Тихо, сразу после выборов. Похоже, добровольцы кончились, и теперь Кремль вот-вот начнет грести всех подряд. Но это все обычный народ просит. И у меня такая, знаете, внутренняя просьба не останавливаться, идти до конца, чтобы вот эту вот цель вообще добить ее до конца. Это только те, кого к Путину допускают, конечно. А следом тревожный звоночек, который легко складывается в общую картину. В Москве стало почти невозможно получить загранпаспорт. Люди неделями не могут даже записаться на подачу через госуслуги. Свободных слотов нет ни в одном отделении. Это на фоне недавних разговоров, что в Кремле подумывают вернуть выездные визы. Те самые советские, когда, чтобы выехать из страны, надо было выпрашивать разрешение. Плюс на границе с Финляндией Россия уже прикрыла часть переходов. Складывается одно к другому. Пока одни рвутся сбежать от мобилизации, страна потихоньку задраивает люки. Как бы скоро выезд из России и правда не стал по талонам.
Эту встречу до последнего держали в такой тайне, что ни дату, ни место не раскрывали до последнего из-за безопасности. Европейские лидеры накануне съехались в Киев утренними поездами. В день украинской государственности прошел 5-й саммит Украина-Юго-Восточная Европа. И главная сенсация – приезд президента Сербии Вучича. Того самого, что на прошлой встрече единственный отказался подписывать осуждение России и клялся не предавать Москву. Теперь вот он, в Киеве. Но сильнее всего прозвучал сам Зеленский. Наша цель – не Россия без бензина, а Украина без России. На территории зла больше нет координат, недостижимых для украинской справедливости. Это не пустые слова. Украина, по его данным, уже выпускает 10 миллионов дронов в год и метит на 20. Впервые подобралась к собственному производству ракет для Patriot, совместимая с НАТО. И произведенные дроны теперь будут хранить на территории ЕС под защитой. Плюс Европа, наконец, пошла Киеву навстречу. Из 27-го перестанет давать убежище украинцам-уклонистам призывного возраста. Хочешь защиту в ЕС? Сперва закрой долг перед своей армией. А вот показательная штука. Путин на форуме Народного фронта толкнул привычную речь. Страна, мол, развивается, армия крепнет, победа не за горами, а бензиновые перебои постепенно рассосутся. Только реакция пошла такая, какой раньше и близко не было. Причем не в оппозиционных пабликах, а в тех самых, что ни на есть, народных, провинциальных. Это местные региональные каналы. Приморский ДПС Владивосток, Новосибирский, дальневосточные паблики, где сидит тот самый глубинный народ, на который Кремль всегда молился. И вот там-то под победными сводками сплошное возмущение. Где эта Россия, о которой он говорит? Я б переехала. Дед уже все, в своем мире не живет. Как он заебал уже. В какой России он живет? Но, конечно же, это все на самом деле фейки, а победа, она вот-вот, уже близко. Вся русофобская, так называемая, агрессивная часть так называемого коллективного Запада борется с нами. А мы развиваем свою экономику, укрепляем свои финансы, совершенствуем вооруженные силы, добиваемся новых результатов в сфере оборонно-промышленного комплекса и идем вперед. Ребята наши, бойцы, идут вперед. Как же так получается? Ну, когда это все получается лишь в одной отдельно взятой голове, то получиться может и не такое. Но закономерность простая. Чем победнее реляции с трибуны, тем злее отклик из глубинки. Люди стоят в очередях за бензином, а им сверху про мощную и надежную энергетику. Я столько простояла, ушла за машиной, я пришла, заняла, говорю, Какую камеру? Когда ворчать начинает даже глубинка, дальневосточная и сибирская, это уже не отдельное недовольное, это доверие сыплется у самой опоры режима. Наступает эпоха безбензинья, и дальше будет только веселее. В Челябинске очередь на заправку дошла до стрельбы, один водитель пальнул в другого из травмата за попытку влезть без очереди. Говорят, крови было много, а рядом стояли дети. Записываться на АЗС теперь нужно как к врачу, выбирать время и марку, зато освещают в очереди бесплатно. И это все только раскручивается. Топливный голод потянул за собой цены на еду, овощи и мясо дорожают. Инфляция уже рекордная с 2012-го. Фермеры хватаются за голову, срывается уборочная. И может это не назовут голодомором, но голод будет. А в Крыму и вовсе скоро нытье уже не на что записывать будет. Все разрядится. Сегодня 11 дней, как нету света в Джанкое и на севере, Перекоп, Армянск, Крыма. Отчеты наверх идут о том, что все нормально, свет включается по часам. Сейчас, по-моему, со светом проблемы везде. У нас в Керчи еще более-менее как-то он есть, по часам его выключают, включают, но это же не 11 часов. 11 дней просидеть без света совершенно. Это же издевательство над людьми. Но самое тревожное для Кремля впереди. Трамп заявил, что в память о покойном сенаторе Грэме вполне готов подписать те самые адские санкции, пошлины на покупателей российской нефти. Вот тогда, как говорится, и начнется самое настоящее Гойда. Владимир, тебе пора остановиться. А как же дух Анкориджа? В России тем временем нашли, чем же торговать вместо бензина. В Роспатент подали заявку, внимание, на духи с названием «Дух Анкориджа». Тот самый дух, которым в Кремле называли атмосферу доверия с Трампом после саммита на Аляске. Договоренности давно выветрились, война как шла, так и идет, но хоть флакончик на память будет. Аромат с нотками несбывшихся надежд и стойким шлейфом кремлевских фантазий. По флаконам. А вот и ответ Кремля на все разговоры о мире. Никакого мира. По оценке Американского института изучения войны, Путин по-прежнему требует, по сути, капитуляции, смены власти в Киеве на послушную Москве, разоружения Украины
и отказа от НАТО и западной помощи. Себя же он ничем ограничивать не собирается, а вся болтовня про готовность к переговорам лишь уловка, чтобы убедить всех, будто победа России неизбежна, и вынудить сдаться. Проще говоря, Кремль тянет время и делает ставку на то, что всех пересидит и вымотает. И как думаете, получится? В ЕС, сэр, секса нет. Там выкатили целую инструкцию на 23 страницы, как правильно снимать спортсменок. Речь об операторах спортивных трансляций. Теперь нельзя ловить атлеток сзади в наклоне, снимать снизу вверх, в прыжке, через планку и злоупотреблять замедленными повторами отдельных частей тела. Велено показывать исключительно спорт, работу ног, технику, эмоции. Словом, объектив отныне держим строго выше пояса, ни шагу назад. Кстати, о спорте и о том, кого туда снова пускают. Международный олимпийский комитет впервые с 23 года вернул на сайт страницу Олимпийского комитета России и открывает россиянам дорогу на Олимпиаду 28. Без всяких проверок на нейтральность. То есть пока Россия воюет, ее потихоньку тащат обратно в большой спорт. В Европе обомлели, 9 стран ЕС потребовали за это лишить МОК финансирования. Лукашенко с помпой зазывал их на работу, а получил бунт, не успев толком расселить. Первую партию узбеков, 255 человек, встречали в аэропорту с флагами и речами, сулили золотые горы, достойные условия, высокие зарплаты, соцгарантии. Но хватило пары дней, чтобы сказка лопнула. Возмущенные приезжие сами схватились за камеры и показали, как их облагодетельствовали. Какие здесь условия? Вот наши условия. У нас есть просьба к уважаемому руководителю. Пожалуйста, не обращайтесь с нами так и не унижайте нас. Вместо обещанного комфорта раздолбанное общежитие родом из совка, а от зарплаты после еды и быта остаются жалкие гроши. Отправьте нас обратно, дома и то заработаем больше. В сердцах требует мигрант. Вот и весь хваленый белорусский рай. Помпезные проводы под фанфары за пару дней обернулись громким позором для Минска. По телевизору этот рай как-то получше выглядит, чем в реальности. А в Казахстане вот что. Русскоязычную пару задержала полиция прямо на улице за футболку с буквой Z и надписью «Своих не бросаем». Прохожего возмутила военная символика, он вызвал наряд. Мужчина оправдывался, мол, ношу уже год и хоть бы что. Но пару все равно увезли в отдел. Гуляем, на пляж ходили, все это. Я наши школы видела, ничего, мы же ничего не делаем. В Казахстане знаки Z и V под запретом, как поддержка агрессии. Вопрос к нашим зрителям оттуда, знаем, что вас много. Напишите в комментариях, много ли таких персонажей встречали и какое обычно к ним отношение у местных. Ну а на этом пока все. Свежий выпуск новостей от Нехты уже вечером, если подписаны, конечно.